Добрый. вечер добрый. Вечер в хату, хату да? Ага, вечер в хату, да. Нато в хату. А, чё, как -то. А? Нормально. Да Нормально. не знаю, вот стоит перед нами дилемма. Сам-то откуда? Волгоград, Ростов. А сейчас ты где? Сейчас на Украине. На СВО? Можно так сказать. Какая дилемма давай, делись. Я в Белгороде. Вот и дилемма у меня стоит. До Коля, мы будем терпеть вот эти вот постоянные обстрел. Ну, вот мы сами в шоке. Мы Херсонской области сейчас. У вас там еще веселее, пацаны. Ну да, есть что повеселиться чуть-чуть. А ты. Ну, сейчас как? в данный момент, в данный момент это, делимся сейчас нормально сейчас сейчас на море оказались на полуострове прям отдых нету сейчас веселья это на, на кассе да на, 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 на лимане можно так сказать в смысле может так ты тоже не знаешь где ты дислоцируешься или что ну а зачем тебе говорить а не если не хочешь не говори я же не, не настаивал просто прозвучало так как вроде ты сам не знаешь не говори больше ну да можно сказать так будет. Я просто любитель за... всех заблуждений заводить. Разведчик? Можно так сказать. Это прадед был. А это, походу, остались корни какие-то. А гены у тебя Штирлиц значит, да? Нет. Ну что ты думаешь, солдатик? Шти... Штирлиц Что ты думаешь, солдатик? Родственные родственные Родственный Геннадий Штирлиц так тебя и назовем. Да, а, ты на ну, такой тематике. Да, я хочу понять, когда это все закончится, понимаешь? Ну, нас обстреливают уже беспрестанно с 22 -го года, с сентября месяца. У нас тут народ, понимаешь, здесь же... Ну, ты же солдат, конечно, ты же там сокопа виднее всегда. Ты пехота? Никак не виднее, виднее у народ. <свят> ну это есть да. Чуть -чуть. Ты пехота, говорю? Я говорю, есть чуть-чуть. А, услышал, услышал. 144-й штурмовой. А, так, вот, господи, а сколько ты там находишься? Ха-ха, <свят> такие интересные вопросы. Я тебе сейчас скажу, но ты не поверишь. Вот я поэтому и удивляюсь. Года. Нифига себе, ты, ты счастливчик. Года. Ты счастливчик, реально. Здесь... Я тебе и говорю, ты счастливчик. Как, как тебе это удается? Надо оставаться самим собой. Так и снаряду все равно кто-то, дрону все равно кто-то. снайперская пуле тоже все равно. Знаю, у, сера... у, меня, у меня мой коллега, э, младший лейтенант, приехал в военкомате в Белгороде служить. И то прилетел дрон, а он ага. за двух сотелся. А ты три года в штурмах, ни Ой, хрена как. себе. И не дырявый. Что, вообще без ранений, без контузии, без ничего, что ли? Прямо так, так? Ты заговоренный. Водитель Урала да, водитель Урала был. А уралы какие маленькие -то старые, только так слегка почуть. И машина твоя целая? Выгнан. Все, выгнали, выгнали, все. А, выгнали. что бросили? было. Бросили Вы... в штурма. Не, выгнали меня со штурмов. Все. 29 официально выгнали. Еще сам не знаю куда. Сижу Тебе... на сумке, жду куда. За хорошее место. Ну вот я первый, кого выгнали со штурмов, за хорошее поведение. В смысле? Да как из тюрьмы прямо. Ну как? Ну, блядь, в прямом смысле как? Хорошо себя. Досрочные из тюрьмы выпускают, а у нас и штурмов выпускают условно, условно досрочно, как? Ты контрактник? Я не до конца. Если бы отпускали до конца, не до конца же. А да, что? контрактник. Хочешь домой, да? Запасы я, с запаса я пришел. А, вот так вот, ты офицер? Контрактник надо. Не, не. Ну а как с запаса? По другой причине в запасе. Так, ну по другой причине был в запасе. Mm -hmm. Срочка такая Сколько ж тебе лет, срочка? Выглядишь <звыр> ты лет на 45, на 50. <звыр> Какая же срочка? Ну, примерно так где-то, ну чуть поменьше. Как, как то а на, на срочку попал? Нормально. Да моя срочка. В общем, что-то... Да что что я... мне ж братец. И здесь ст... сроч... Там, говорю, срочка у меня была, говорю, срочка такая была. А, вот так что вот. Здесь? Я понял за тебя. А за что чалился? Паса, говорю, просто. А? а за что чарился? Втик. Жалко, что втик, жалко. Не. Про то, что он был в столице, ну, хоть в трусиках, да, мальчик в трусиках. Мальчик в трусиках. Что ты? Да вот я смотрю э, Таганрог, изучаю историю города Таганрог. Тебе из туда родом. Да ладно, не вари. Да серьезно, клянусь. Да ладно, такие совпадения не бывают. Я с железнодорожного. Ну, я не знаю, я не из Таганрога, просто вдруг мне сказали, и наспор, я даже проспорил что Таганрог какой-то очень короткий промежуток времени был столицей Украины. Нет, это неправда. Ну, написано в Википедии, я проверил, написано. Не знаю, Википедия любит врать людям, особенно обычным. Я не обычный человек. А вы хороший человек? Я хороший человек. Есть люди хорошие и обычные, я хороший. Угу. Вы много хорошего сделали для человечества? Конечно. Например. Ну, я лауреат Нобелевской премии мира. Лауре... Что это значит? Это хорошее для человечества. Ну, меньше голодать стали, там, изнасилования меньше, там, убийства, грабежи. Бомбардировок меньше, в соседних государств. Все это? Да. Да вы что, я даже не знал, на самом деле. Но это здорово, что такие есть люди, как вы. Да, плохо, что есть другие люди, которым доставляют удовольствие вот эти вот все мероприятия, которые вы перечислили. Конечно, да, таких-то пить надо только. Это котят, и ту жалко. Хотя да, вы правы, котят жалко, а этих не жалко. Конечно, котят не стоят смерти, они созданы для радости. Доча не созданы для того, чтобы жить а и прод... продолжать род, а не а для чьей-то радости. Вам много лет, да, наверное? Ну, наверное. А вам сколько? Мне меньше, чем вам. Удивительное совпадение. Так вы Ладно. преподаватель, может? Нет, нет, я народный губернатор республики брян -Курбили. Это где? Ну, это там, где Брянск, Курск, Белгород. М, Россия? Ну пока, Я да. Думал, с пока, да. Ну пока Россия. Мы сделаем все, чтобы э, вот это вот притеснение народа брян закончилось и наконец-то разрешили разговаривать на родном украинском языке народу брян корбили То что же такое? Ни одной украинской школы. Ну, разве можно? На территории России, думаю, можно. Нет, нельзя. А как Ты же то, украинцы, которые здесь живут? Как с ними быть? Почему они не могут учиться на родном языке? Почему они должны учиться на языке э, народа, который их поработил и оккупировал? Ну, потому что они живут на территории страны. Ну так и что? Страны. Мы же предъявили, вспомните, мы предъявляли претензии к украинскому государству во время 14 года, 2022 года, том, что у них украинских школ нет, том, что они кому-то на русском языке не дают разговаривать. Ну вот мы абсолютно по аналогии права и поступаем, решили провести референдум. Ну, вот я живу на Кубане. Кубани это тоже, по-вашему, Украина. Почему здесь это дело ваше, это дело народа Кубани? Понимаете, это сугубо добровольно. Это вопрос. Ну, так Донецк, Луганск тоже были частью Украины, Крым тоже был частью Украины, но провели референдум так сказать самоопределение народа произвели захотели говорить по-русски присоединились к россии то же самое мы сделаем брянск курс белгород а если вы хотите к нам присоединиться ну что же мы можем это обсудить вполне мне кажется брянск слишком близко к москве чтобы разговаривать. брянск находится на границе трех государств украины беларуси и ну и россии собственно говоря как пока и большинство еще. российских городов Ничего подобного. Вот, например, Краснодар не находится на границе с Украиной. Никак. Но с Украиной находится, например, благо... и, Например, Урюпинск или какой-нибудь, я не знаю, там, на Байкале города какие-нибудь, знаете, такие? Иркутск. Ни на какой границе с Украиной не находится. Знаю, да, да. Был там, да. Ну, вот, ни, ни, никакой границы там нет, кроме китайской, недалеко. Ну. В наших условиях. Так, может, туда будем в Иркутске китайские преподавать? Это будет все народ Иркутска определять. Мы же не навязываем свою волю никому. Мы сами самоопределились, провели референдум. Вот сейчас подсчет голосов. А много людей в Брянске хотят на украинском говорить? 93%. Даже не знал. Ну, есть еще какая-то доля белорусов и совсем немного... Э -э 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 этнических русских, но ну, всех же заставляют говорить по-русски, понимаете? А куда это годится? Ну как заставляют? Им Я вот когда, кстати, когда у вас, ну что значит удобнее? Удобнее, потому что у нас нет ни одной школы, ни одного другого народа, кроме наших русских. Это же Москва сделала так, что у нас выбор-то в общем-то небольшой. У нас даже, даже в Чечне чеченских школ нет. Я уже не говорю там про э -э Якутию, Саха, и так далее, иные республики. Ни одной Татарстане нет татарских школ. Ну как куда это годится? Ну, в отличие от этих краев и областей, мы все-таки решили, что воля народа важнее, чем э, диктат Москвы. Вот провели референдум. Подсчет голосов, говорит, в процессе мы сейчас проходим. Ну, то, что посчитано, уже более 90% за самоопределение, знаете ли. А почему вы тогда здесь ну, находитесь в чат -роле? делюсь радостью с россией с бывшими согражданами ну еще не бывшими, бывшими. Еще, еще пока сограждане но если мы реализуем наши чаяния то будут бывшие сограждане вы Я хотите, так, пом... получается присоединиться к украине правильно но ну, для начала мы хотим получить независимость в абсолютной аналогии с донецком, Брянск, и донецком. Голдерс, Брянская, Курская, Белгородская. Мы договорились, в общем-то, о том, что это будет единая республика. Масштабируем результаты. С кем вы а С Курской и Белгородской областью. Я так в Белгородской нахожусь. Что-то вы меня в брянскую это впихнули. Я-то в Белгороде. Вы сказали сначала за Брянскую. Брян-Курбелия я сказал. Я про Брянск не говорил. Название Я Республики. Я все равно мне и так и так эти слова впервые в жизни слышу. Ну, конечно, надо сначала сделать, потом болтать об этом. Вы один из первых, кто об этом слышите. Я когда в, в, думаете, в юности, в детстве, в юности он? и в детстве своим э, э, бывал на Кубани. Вы из какой части Кубани? Со славянской Я не знаю где. Это, это Ставропольский край или Краснодарский? Краснодарский. Краснодарский. Я бывал и там, и там э, в твоем юношестве и детстве. И знаете ли, э, в станицах меня иначе как э, лекциям не называли. Странно, конечно. Но, да. Наверное, это было ваше время, сейчас уже современно все... Вот, и чтобы избежать вот подобного уничтожения культуры и языка народов, вот брянщины, курщины, белгородщины, мы и проводим вот эти вот мероприятия. Потому что иначе мы просто это потеряем, вот как потеряли вы. Кто мы? Я вообще ни, ничего не потерял в этой жизни. Вы, растет. конечно, нет. А вот народы, которые, я же говорю, в станицах разговаривали по-украински. А теперь я да слышу... Не, не по-украински, а балакали просто. Во-во-во. А теперь я слышу, что сейчас это называют «балачкой» или говиркой. А ведь это же не так, это украинский язык. Не это... сейчас, а давным-давно это еще называли. Я Или не знаю, может, как это 10. называли давным-давно, но когда я еще туда... лет 10 назад как... так называли. Это давным-давно, по-вашему? Вы считаете, что и те, кто... я... я 10 лет назад был ребенком? Я говорю о своем детстве и юношестве. И те, кто балакали, их считали вообще селянами жесткими. Да в селе живут селяне, что тут э -э позорного? Я не вижу ничего позорного в том, что же быть жителем То, что села. Балакают. Не знаю, это, Понимаете, конечно, я еще раз говорю Это сейчас Трансформировалось, вот именно под влиянием Москвы, это трансформировалось в То, что украинский язык на Кубани Стали называть балачкой А ведь на самом деле Это обычный украинский язык Со своим диалектом, грубо говоря, со своими тонкостями Местными С влиянием окружающих народов Которые тут живут Безусловно, неизбежно Но это украинский язык, послушайте, кубанский казачий хор они что, на балачки поют? Они что, -то -то. на балачки поют? Нет, они поют на обычном украинском языке. Нет, ну в России что-то недопустимо все равно. Как Вот, захотите. вот. В России много чего недопустимо. А мы поэтому сейчас и, в общем-то, не сильно афишируем свою деятельность. При получении результатов мы объявим в Москве, что так, мол, и так, Москва дорогая вот ты сделала так с Донецком и с Луганском, дала им, так сказать, карт-бланш на самоопределение, уж будь добра по аналогии и нам давай. Допустимо или недопустимо, кто же их спрашивать будет? Это же право международное, право ну, народов на самоопределение его, если предоставлено. Если этого не захочет Путин, этого не будет нигде. Ну, значит, придется, значит, Путина смещать. Это же тоже небольшая проблема. Он тоже старенький. Это большая проблема, это никто не сможет. Вы считаете, что смещение Путина большая проблема для Кубани? Сместить его то может только его смерть. Ага. Ну, то есть вы не доверяете Владимиру Владимировичу, как и я. Я доверяю... Тем, Зачем, же тем, вы хотите без его... Зачем же вы хотите его сместить? Я не хочу, я не говорил об этом. Вы говорите, я что говорю, это как... проблема, смещение Путина, это проблема. Вы говорите, что это не проблема, я говорю, что это, Для Для это, не, тем, что это, это не сложно. Для нас это не проблема. Для нас это не проблема. А вы считаете, сложно. что Владимир Владимирович дает безопасность вам? Вот, скажем, Белгород, где я нахожусь, да, думаю, обстреливается ежедневно со, стар... со стороны Украины, а иногда и со стороны наших воздушно-космических сил, ВКС. Понимаете? Иногда они на нас роняют боеприпасы. Разве это безопасность? Безопасность может дать себе только народ сконцентрированный. Ну, сейчас время такое, такое военное время. Так вы же говорите о безопасности. У вас не возникает никакого диссонанса в ваших утверждениях. диссонанса не возникает, но у нас безопаснее, чем в Украине точно. Так это же мы на Украину напали. Естественно, у нас безопаснее. Пока. И опять-таки, все же это дело такое, знаете что ли? Пока? ну, как, ну вы Гитлер, представляете, Гитлер, что Украина напала на нас. Украина не собиралась вы на нас, думаете, у нас такая же история, как Украина и, и не собиралась этом, на нас Советский нападать. Союз. Украина и не собиралась на нас нападать. Мы на нее напали. Мне кажется, у вас есть какие каких-то либеральных взглядов. Причем например, тут либерализм или консерватизм? Это просто чистая правда. Я вам излагаю факты. Но мне кажется, ваши факты не поддаются правде. Как? Что? В смысле, мне в кажется, факте правде можно поддаваться или не поддаваться. Это совершенно не, не важно, это просто правда. Мы напали на Украину. Вы только что сами утверждали, что мы Украина... Напали, но Если не мы напали, напали бы на нас. Так вы же только что сказали, что Украина никогда на нас не напала бы и не нападет? Когда? Это, когда вы когда? только что сказали минуту назад. Как вы себе представляете, Я чтобы так? Украина на нас напала, цитирую вас? Я сказал, что они бы на нас в контратаку не пошли бы никогда. Они в смысле, они пошли на нас в контратаку? Разные, они, были, они были это в Белгородской, в Курской вещи. области, они выгнали нас из Харьковской области, они выгнали нас из Херсона, как-то они не пошли в контратаку. Они половину от земли... Них, от них первый пошел нацизм, а не от нас. Поэтому я считаю... В смысле, что какой нацизм? Как не пойму. Причем тут нацизм? Это разве ну, они сказали, ну... что мы денацифицируем Россию? Это же мы сказали, что мы денацифицируем Украину? Мы русских людей сжигали коктейлями Молотова прямо на Центральной площади. Мы украинских людей сжигаем прямо в Украине. Так где? В Украине. Так они же в России русских людей не сжигали? Да, они в Украине сжигали русских людей. Где? Такое? А у нас русских Где людей. Где они сжигали русских у нас людей. людей? Скажите, если у нас бы отравили. украинец пришел с оружием в руках на Кубань и стал рассказывать, как нужно жить, что бы с ним сделали? Наверное, сожгли бы. С военным, да, а вот с гражданским, гражданским? С каким гражданским? Каких гражданских сожгли в, на украинской земле? У вас всегда есть доступ доступе YouTube. Вы можете всегда посмотреть, что там. Вы можете как, ответить. Как во вы утверждения, которые вы заявляете, они ложные? Не сжигали украинцы Нет, русских людей. Я утверждение. Я просто знаю. Укра... Украинцы э, я, боролись. Я это изучал, когда мне было это интересно. Сейчас уже это Ну так а зачем это вы, вы тогда врете? Я вам я говорю просто... правду, а вы мне отвечаете ложью. Да мне... я не слышу правду, просто в этих. Я понимаю, что а -а -а. вы не слышите. Страшно слышать правду, конечно. Иногда это бывает Нет. страшно слышать. Правду слышать не страшно. Страшно мы, слышать, мы, то, что мы говорят, пришли... там, американская либеральщина. Вот это страшно. Вы говорите шаблонами из телевизора. Я вам говорю сейчас из Белгородской Народной Республики, шаблонами, понимаете? А вы говорите шаблонами ли либерализма. А что плохого в либерализме? Вы же сказали, вы не сторонник. Я не сторонник, но что в этом плохого? Вы сказали это как оскорбление или как уничижение. Но в либерализме ничего плохого нет. Ну и хорошего тоже. Вы хотите жить в тоталитарной стране и мечтаете о безопасности? Напомните Я не вам. Хочу, чтобы Напомните люди вам 37 люди, год. Которые думают, что они умнее всех в этом мире, которые не думают, что они. Ну конечно, как конечно. Все. Вам да, надо, да, вам да, надо, да, надо да, чтобы люди они были как все. Вас пугают люди, которые, которые умнее вас, да? Которые уже 500 лет сидят за троном. За троном президента не сидят, за троном сидят цари. Президенты меняются в нормальных странах. Хорошо. Ничего хорошего. Ладно, я понимаю, что у вас в краю, в вашем краснодарском настроении еще не созрели для того, чтобы... Не созрели, да? Хорошо, хорошо. Тогда... Как только созреет, Я не позже. про украинский язык, что вы, что вы. Я что про... У нас... Я Стали про... Преподавать уже, я так? не мол, про украинский язык, я про самоопределение по аналогии с Крымом, с Донецком, с Луганском. Ну, а, созрейте, да, да, звоните, со звоните, звоните, созрейте, звоните, звоните. Созрейте, звоните, я буду на связи. Мы созвонимся, конечно. Хорошо, а. прощайте пока. Боже, просто набор какой то девовожный набор штампов. Просто, девожный. И у него не выникает никакого диссонанса в голове. Он э, взаимовыключенные речи, кажется. И это не заважает ему продолжать это самое казаты Русские, что тут сделаешь.